План подачи воды в Аральское море выполнен почти на 100% впервые за 5 лет. С приходом воды увеличилась популяция рыбы. В последние годы в Арал поступало всего 350-400 миллионов кубометров воды, но с начала этого года объем превысил 2 миллиарда кубометров, и до конца года планируется направить еще порядка 500 миллионов, сообщили в пресс-службе правительства. Как отметил заместитель руководителя Арало-Сырдарьинской бассейновой инспекции, это положительно сказалось на рыбном хозяйстве и туризме. Например, снизилась минерализация Аральского моря, увеличилась популяция рыбы. После высыхания моря улов рыбаков едва достигал 400 тонн в год. Сейчас они вылавливают до 7,5-8 тысяч тонн рыбы. Тем временем Министерство водных ресурсов и ирригации совместно со Всемирным банком разрабатывают проект второй фазы программы по сохранению Северного Аральского моря.